Сегодня, 21 января 2012 года, столичный клуб Prime. Сегодня проходит второй день э вчерашней открытой вечеринки, организованной информационным э -э, шоубизнес шоу-бизнес-порталом Show Visa Net Awards Weekend. Победитель в категории третье место, выходи на эту сцену. Тебе заключительное слово. Рома Коваль, ваши аплодисменты. Это город Хмельницкий, если я не ошибаюсь. Ребят, всем огромное спасибо за голосование. Я всегда с вами поддерживаю. Спасибо большое вам. Спасибо вам за ваши вечеринки в Хмельницке. Надеемся увидеть Киви промо-группа, третье Промо место по Украине. Ну, когда получали, какое ощущение, что у -э, вас... Честно, было очень приятно, то есть, как бы, это моя первая такая награда, как бы, ценная музыка ну, очень приятные ощущения были. Как собираетесь праздновать? Или, уже праздную, или, праздную то уже есть праздную. как бы много знакомых, Отлично. много друзей, как бы хорошая компания, то есть я рад, что приехал сюда. -э, что бы вы изменили в шоу-бизнесе, чего пожелали бы нашему отечественному шоу-бизнесу и культуре в индустрии и в целом Украине? Пожелал бы как бы больше креатива, чтобы вы все как бы нас радовали, Всегда удивляли, как бы, то есть, как бы, чтобы все было необычно, ярко, неординарно. То есть, все самое, самое яркое, что было, приветствовало нас. Спасибо, мы вам желаем успехов, удачи и увидимся. Спасибо Очень огромное. Счастливо.